Я снимаю на видео, это жесть. Ну, правда, смотри, на видео он такой красивый. И тут он тоже красивый. Отойдите. Да не подходи. Моя ветка поранилась. Ну, Горит плохо. Сейчас веток подбавим. Ничего страшного, у меня вперед. Так, обходим. Гудзики всё смотрим. вот это вот оно выгорает очень быстро. Папа, я тебе говорила, там куча угля валяется ненужного. И все, это вот либо Какого это угля? разгорится, либо Там это не угля разгорится. валяется Может, очень много. Да вон там, около вон этого дерева. Откуда там взялся уголь? Хочешь, я тебе пойдем покажу.